Не могу не удержаться. Слушайте. Уху! Слышите, эхо какое. У! Прям нормально так можно спеть. Я, наверное, буду сейчас горлопанить. Поэтому я снимать это точно не буду. А то меня засмеют потом все. Ой-ой, что с моими ножками? Короче говоря, вот они предусмотрительно поставили перилку, чтобы я не съехал. Но это из-за дождя, на самом деле, тут под дождем, короче, после дождя лучше здесь не лазить. Вот, совет всем, кто меня слышит. Ой, старость в радость. О!